Ellen. Ellen tulee. On. Всем большой привет из Коми. Как видите, выехали, наконец-то мы выехали в поход на первую избу. Остановился на нашем месте, на берегу, который столик. Здесь вот смотрите, вроде как мотособака заезжала. Вот. Тропинку такую для нас сделала. Не проваливаемся. Сейчас поглядим. Как всегда остановились. Но проехал как-то особо и не проваливался этот. А так-то снега вон сколько. Ну, если присмотреться, вот такой высоты глубины снег. Вот. Оп. Лопаты нету. Вот так вот. С собой, как всегда, тулан. Там чьи-то следы вон видно. Кто-то ходил. Выдра, наверное, все так и там ходила. Или лиса. Сегодня такая, вот, когда я уезжал из дома, было ветрено и снег там, ну, как сказать, это открытое место в селе и ветрено. А здесь в тайге все-таки тайга держит ветер, хотя деревья видно, как шатаются, шумит, гудит лес. И снег идет. Вот так. Но выехали с ночевкой. У меня планы сегодня порыбачить, чисто порыбачить. А завтра уже с утра вот я взял оружие. Оружие взял. И с утра, возможно, повыше поднимусь, и где вот осенью видели косачей, в том направлении съездим, посмотрим, поохотимся. Вот так. А сейчас, думаю, задерживаться не стану. Я выехал где-то, ну, ближе к 7 утра. Время было без 15:07, наверное, было. Начало расцветать. Изба недалеко. Отсюда вообще уже, в принципе, немножко осталось. Сейчас весна будет, снег растает. И столик, все это дело, конечно же, все откроется. Я думал, зимой тоже будут останавливаться здесь, похмелиться. Но нет, никто, в принципе, в гости не заходил. Вот такой один проходной как-то. Думаю, даже просто, чтобы посмотреть этот обзор косачей, тетереев. Не-то буран, не-то... Может и буран даже, а не собака. Ладно, ребят. Тулан радуется он. Морда такая улыбчивая. Когда у него пасть открыта, он как-то как будто улыбается. Везде уже обоссал все. Отметил. Буранится вообще тут, знаете, всю зиму катались. Вот, как магистраль. Честное слово. Хватит, Тулан. Достал. Как магистраль.
Даже ям, ничего нету. Ровная дорога, километров 70-80, наверное, вот такая. Протоптана буранами дорога. Да, Тула? Ладно, поедем сейчас. Это основная сейчас. Если Илья не заехал там к избе, ну, не знаю, заедет буран или нет. Там, конечно, целина. У меня не так груженный буран, но все равно по целине. Посмотрим, как заедет. Вон белка. Тула. Ха. Белка пробежала, ребят. У меня камера была выключена. Сперва здесь притормила, не держит снег. Проваливается тоже. Вон куда-то вон туда убежала. А, вон она. На эту елку уже. Перепрыгнула ту елку. Вон там уже он. У меня камера была выключена, он четко пробежал. Даже прыжки такие вот тут. Вон, следы. Чуть-чуть в кадр не попало. Вон Тулан ищет. Ладно. Недалеко уже осталось.
Вон туда, вон! Вон! Буран примерно 40 сантиметров тонет, вообще не едет. Чуть горка, все, застревает. Сейчас я выеду за саням еще. Ну вот, ребята, немножко спотели. Что вам за ракерка? Смотрите, кто-то тут жил, может ночевал, может еще. Трубы не видно вообще. И буранится вот тут. Заезжали вон оттуда, где мы белку видели сегодня. Недалеко там заезд, ну летняя дорога, где я на УАЗике заезжаю. Там я видел эту бураницу, но уже я проскочил. И думаю, все равно мне здесь протоптать надо. Потому что сегодня уже я буду уезжать на рыбалку. Вот, снег глубокий, очень глубокий. Буран тяжело едет. Но доехали. Прям встает вот так, свечкой, как говорят в народе. Надо вот длиннобазовый буран, легче. Пробивать дорогу на длинных буранах легче. Вот. Ладно, сейчас давайте зайдем, посмотрим, кто тут был. Идем. Снега, вон, смотрите, на крыше сколько. Очень много уже снега. Но крыша крепкая, не провалится ничего. В прошлом году я убирал основное. Сосна еще, вот это сушняк стоит до сих пор. Я надеялся, уже приеду, это уже свалит от ветра, на ни хрена. Че вам за ракерка? Лечучнишотчины. Это приветствие в коме народе. Как бы здороваюсь. Прошу разрешения избы на ночевку. Вот так. Че вам за ракерка? Ну нет, тут не ночевали вроде как. Запах избы, ребят. Ощущение этого вообще класс. Ну тут мыши нагадили. Посуда. Я не вижу. Вот это зря закрывают. Надо открытым все время оставлять. То на спать. Может и ночевали, да просто вот. Не знаю. Не могу сказать. Записали или нет что-то. Так. Ну темновато, конечно, для съемки, но ничего. Просто гляну. Только мои записи. Последняя моя запись 20 ноября я тут был. 20 ноября. Ноябрь, декабрь, январь. 2 месяца, больше 2 месяцев уже мы тут не были. Ладно, отдохнем от души. Хорошо. Немножко ветрено, но особо так не будет мешать для рыбалки. Палатку возьму. Налегке на буране поеду вот туда. Здесь на первый поворот там попробуем. А сейчас, как всегда, будем обживаться. Занесу вещи там. Печку затоплю. И все остальное. Видно, ребят, печку затапливали. Потому что я оставлял в избе. Ну, там не осталось.
хорошо, сухие дрова есть, в принципе. К весне надо приехать на буране, привезти сухостой, сушину вот где-то подальше на буране, потому что вдоль дороги нету. И на УАЗике я, конечно, смогу тоже привезти, а наверное, лучше, когда нас будет, уже на буране хорошие дрова поискать, сухие. Ну и этим займемся весной. Ну, на все это у меня, конечно же, опять час времени уйдет. Ну и спешить не стану, потому что я с ночевкой успеем порыбачить и все. Ну, пошла тяга. Все равно труба короткая. Надо удлинить. Снега много навалило, конечно, очень много. Одно жалко, что вот сейчас приезжаешь и нету птиц таких, косачей, что раньше было. Мало их сейчас. Березы в снегу, блин. Толща снега еще вот не выпало. Ветра такого особого не было. Весеннего ветра, который вот весной, марте начнется, как все будет шатать. Оттепель. Ну и 0 у нас обещают. Дым идет, нет. Надо за водой еще сходить. Ну а там, наверное, тропинка будет, потому что здесь на буране были люди. Любопытная Варвара. Смотрите, ребят, снег, как пшено, как сахарный песок. Тула, ну иди, здесь снимают. Вот. И поэтому вот буран так проваливается. Зацепления нету, он буксует. И думаю, особо, ну, не знаю, какой лучше снегоход. Но мой коротыш, я вам скажу, едет по глубокому снегу. Там уже у кого какой вкус, какой буран брать. Заначка. Заначка у меня тут. Ребят, я пилу забыл. Пилу забыл. В каждый поход беру пилу. Сегодня забыл. Бля, если что, закончится, если сухие дрова. Я...
Нормально. Это у меня полусухие дрова. Так. И поленницу обязательно надо сделать, чтобы не выкапывать каждый раз тут. Так, ладно, сейчас я раскалю все это дело. Но нет, все равно что-то да оставил дома. Записывал, все записывал, черновик, чтобы не забыть. И на тебе. Тулан лает. Он уже туда куда-то ушел. К той белке, наверное. Белку, наверное, облаивает. Непоседа наш. Тут много топтались. Вон разворот тут. Не знаю, кто приезжал. Никто ничего не говорил мне. Блин, как по заказу. Тропинка даже есть. И вроде как кто-то на буране там что ли тоже ездил. Вот так все выглядит, ребят. Вот там луга были. Луга, натурально луга. Сено конной косилкой косили там. Поле было. Поле, настоящее поле. Вон смотрите, как все зарастает. Зарастает все. Стена леса такая. Непробивая, непроходимая стена леса. Сосны, береза. Вот наша изба. Все в сугробы. Еще месяц и все уже начнет меняться. Сейчас белоснежно все выглядит, вот лес. А через месяц вытряхнет все это ветер. Просто зеленое будет. Елки-палки, блин. А снег растает, вообще зелень будет. Вообще, ну, блин. Да, хорошо. Что еще добавить? Тропинка понравилась. Спасибо, мужики, кто тут у меня ночевал в избе. Спасибо вам за тропинку. Хоть один раз повезло. А то, блин, надо пробиваться к реке. Рыбаки, наверное, приезжали какие-то. Вон там что-то. Может, там лунку делали. Не знаю. Посветлим, посмотрим толщину льда здесь. Вот уже на реке ветрено. Два слоя. Даже три. Здесь потолще лед. Но течение, основное течение вон там проходит. Здесь такой омут. Все. Чистая вода речная. Кружка влезет, не влезет. Блин. Ой, беда, кружка не влезает. Кружка не влезает. Да, ветер, конечно, тут. Еще. Пока хватит.
Рыбинка. Ух. Собаки еще нету. Я научу эту белку. Сейчас будет долбить ее. Пусть занятие для него хорошее. Вот. Как всегда, ребят, таежная распаковка рюкзака, что я взял с собой в этот поход. Сейчас в данный момент я буду завтракать. 5 штук яиц пожарил. И термос, кипяток тут. Ну, не буду ждать, когда закипит чайник, потому что сейчас сразу же пойдем на рыбалку, позавтракаю и пойдем на рыбалку. Запас спичек взял. Это я здесь в избе оставлю. И тут тоже коробку надо оставить. Одна есть, еще одна оставлю. Так, конфеты. Ну, подушечные вот эти. Как же он? Люнькина радость. В народе говорят. Закуска дядя Ваня. Так, это на окно тут прохладно. Здесь получается овсяные хлопья, это тулану заварим. Так, лук, чеснок, лапша, быстрое приготовление. Ну, лук, чеснок. Тулан пришел. Молодец, он кого-то лаял. Ну и тут еще у меня 2 буханки хлеба. 2 буханки хлеба. Хлеба больше взял. Все равно тулана кормить надо. И так, это тут консервы. Мясо цыпленка. Да черт, опять, конечно, продукты я взял, столько не съем. Картошка. Здесь килограмма 3, наверное. Не меньше. Ну, пускай будет. Если останется, обратно можно увезти. Запасные рукавицы. В прошлом видео я, когда на Хариуса ходил, руки замерзли, вот запасные. Ну, это чтобы, скажем, когда обратно ехать на буране. Так, это еще с прошлого похода. Это надо на буран куда-то. И еще это тоже на буран из дома. Сейчас видео смотрел, когда у них в походе сломались, вот сразу несколько пружин сломалось. И, блин, дай, думаю, тоже. У меня эти были уже, давно покупал. Просто вот все время дома лежали. Сейчас тоже это все на буране в багажник поставлю, вот эти пружины. Это задние пружины. Ну и это от катков, которые это тоже туда надо в сани закинуть. Так, здесь у нас получается, это сейчас пойду, если поймаю живца, буду брать с собой кусок сала тут, пельмени, ну и вот этот колбаса. Может, вечером или пельмени сварю, или же эту колбасу. Здесь у меня донки, тоже с собой надо взять.
здесь запасное сукно. Это, если завтра на охоту пойду, вот, там я и покажу вот это сукно, которое я купил уже. Второй поход я в этой сумке таскаю, еще не одевал. Вот. Или, в принципе, можно сейчас даже вам показать, как все это выглядит на мне. Давайте я сейчас все-таки, наверное, вам покажу. На улице светлее, и фонарик оставим. Так, это надо вынести. Так. Ну, давайте посмотрим, что за сукно я купил все-таки.